Друзья, привет из города Гамбург! Сегодня 23 декабря 2016 год, и сегодня особенный день. Сегодня день рождения у самого позитивного, самого классного, самого безбашенного, мега вовлекающего, светлого и прекрасного человека. Этот человек встает в 5 утра и каждое утро обливается холодной водой, и я восхищаюсь его выдержкой и целеустремленностью. Он разрывает просто Facebook своими мега полезными постами, и я просто восхищаюсь его умом, энергией и активностью. Он обучает всех везде и всегда, и я восхищаюсь его открытостью, искренностью. Он завоевывает просто этот мир, и его сила, смелость и мужественность не имеют границ. А самое главное, он покорил мое сердце. И с каждым днем делает меня все счастливее и счастливее. Горжусь и восхищаюсь. Люблю и благодарю тебя, мой любимый Максим Хан. Я поздравляю от всей души и сердца тебя с днем рождения. И это замечательное видео поздравление для тебя. Желаю тебе крепкого здоровья, большого успеха, благополучия и исполнения желаний, ярких эмоций, впечатлений. Я восхищаюсь тобой, ты мой единственный и неповторимый. Мне нравится, как ты живешь легко, радуясь каждой прожитой минуте. И я верю в тебя, ты можешь все, ты мой всемогущий мужчина. И ты мой герой, мой чемпион, ты все делаешь легко и просто, и просто на позитиве, легко, радостно достигаешь твоей цели. Ты мой герой, мой чемпион, моя опора и поддержка. Ты самый лучший мужчина на всей планете. Я хочу пожелать тебе креативных поступков и мыслей, которые помогут реализовать тебе самые неординарные, самые невероятные идеи, и пусть весь мир будет у твоих ног. А я всегда рядом с тобой, буду тебя любить, поддерживать, вдохновлять. Очень люблю тебя. Вместе навсегда. Твоя любовь. А сейчас, мой любимый Максимушка, я хочу передать слово для поздравления всем твоим близким и друзьям. Оставайся, смотри дальше, оставайся с нами. Максик, привет от команды «Медведи» тебе! Поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе счастья, здоровья, всего самого наилучшего. Ты у нас чемпион, герой, наш белый медведь Максим, который самый-самый целеустремленный, наш миллионер. Я верю в тебя и желаю тебе всего самого-самого наилучшего и самых лучших побед. Choose! Happy birthday! Макс, привет! Привет! С днем рождения! Поздравляем тебя! Желаем тебе достижения всех целей, вот, чтобы все твои мечты сбывались. Чтобы ты шел всегда к своим мечтам, шел до конца, был таким мотивирующим тренером, который мотивирует, вдохновляет других людей, шел к своим целям и никогда не сходил с пути. Всегда был таким целеустремленным, сильным, позитивным духом, да, позитивным, молодым и красивым, и бодрым. Также мы вам желаем с Любочкой, чтобы вы друг друга поддерживали, всегда вдохновляли, любили, ценили и берегли друг друга. Желаем вам быть всегда классными. Ты у нас, Макс, давай, молодец. Да, супер-крутой. Да, вот. Такой герой. Приезжайте к нам в Карпатах, тут вот классно. Покатаемся вместе. Ну или мы к вам приедем и все вместе поедем в Швейцарию. Да, обязательно где-то увидимся. Все, целуем, любим вас. Целуем, любим. Вот, желаем вам хорошего дня и классно отпраздновать этот праздник. Да. Вот, привет всем. Удачи вам. Пока. Приезжайте. Видите, отец тут. С днем рождения. С днем рождения. 29 этажа. Солнечный, попадает, да. Там море. Покажи море. О, там море. Нет, там море, там город. Ладно, давай, улетел. Короче, с днем рождения. Да.
что тебе хочу пожелать? Хорошо кушай, занимайся спортом. Слушай, любовь. Да. Вот. Люби, много путешествуй. Зарабатывай. Достигай своих целей и осуществляй мечты. Ты большой молодец, молодец, что родился, молодец, что двигаешься, молодец, что создаешь результаты. Ты гений, мы в тебя верим. Максимка, тебе огромный-огромный привет с Киева. Хочу пожелать тебе в этот чудесный, прекрасный день, чтобы в твоей жизни было так же много света, как здесь, много-много тепла в твоем сердце, что, несмотря на то, что прохладненько, но сегодня чудесный день. Я хочу пожелать тебе много-много любви с твоей Любашечкой. Она тебе действительно достойная половинка в этой жизни. Я очень рада, что мы вместе будете ценить друг друга. Вот, я желаю тебе, чтобы все твои цели, чтобы все то, что есть в твоей жизни, оно осуществлялось самым лучшим образом. Я прощаюсь. С рождения! Привет, Максим! Да. Значит, мы это те бешеные люди, с которыми ты знаком, когда проходил программу, не знаю, там, восьмой, про любовь, заботу, что там носим. Как вообще обезьяна, это все ваше. В общем, мы к чему? Хотим поздравить тебя с днем рождения, пожелать тебе большой-большой любви, очень-очень много денег, успеха, здоровья, будь здоровым, смелым, крепким, мужественным и каждого яркого дня до конца твоей крутой жизни. Юху, с днем рождения, Макс! Макс, я с ними. Поздравляю с днем рождения. Привет, Макс! Поздравляю тебя с твоим днем рождения. И чего я тебе желаю? Значит, Максим, выходи к доске. Первое, это, конечно же, здоровье. Потому что здоровье, будет все. Конечно же, любовь. А я хочу пожелать тебе, чтобы твои близкие, родные люди, которых любишь ты, которые любят тебя, чтобы они всегда были рядом, чтобы они тебя поддерживали в любые моменты твоей жизни. И, конечно же, ты, куда же без них? Ты лидер, ты целеустремленный, уверенный мужчина. Я в тебя верю. Ты гений, ты же знаешь. Вот, поэтому я хочу пожелать тебе, чтобы у тебя всегда в жизни было много-много целей, достигая которых ты будешь счастьем. И, конечно же, будут счастливы вокруг все твои родные и близкие люди. Целую и обнимаю, с днем рождения. Пока! Максим, дорогой, с днем рождения тебя. Желаю счастья, успеха, здоровья, любви. Чтобы твоя дочь росла большой и красивой, чтобы любая бы цель, которую ты бы не хотел, она достигалась на ура, чтобы все твои стремления и мечты, они сбывались, и ты никогда не болел, чтобы у тебя было все, что ты захочешь, и даже было приятно то, что ты даже бы не хотел. Я очень рад, что познаком, благодаря тебе познакомился со Святославом, с Любой, с остальными ребятами, с Катей, с Артемом. Я очень надеюсь, что ты всегда будешь в бодром настроении духа, и твои уроки, и ты мне очень важен, и я надеюсь, что в дальнейшем у тебя все будет только лучше, и чтобы в твоей жизни никогда не было ни одного плохого события, я надеюсь, и я верю. С днем рождения тебе, удачи тебе и всего самого наилучшего. Привет, Максим, мы тебя поздравляем с днем рождения. Желаем успехов, удачи, любви, крепкого-прикрепкого здоровья, чтобы все твои желания, мечты, цели, твои достижения были достигнуты, и чтобы тебя всегда сопутствовала только удача и успех. Чтобы у тебя все получалось, чтобы ты всегда добивался своих целей, чтобы вокруг тебя были только те люди, которых ты хочешь видеть, с которыми тебе приятно. Чтобы у тебя все было здорово, все было замечательно. Будь же таким добрым, спортивным, активным, жизнерадостным. И радуй всех, пусть тебя любят, оберегают. Ну,
и больше и больше позитива и всего самого-самого наилучшего. Ура! Максим, привет! С днем рождения тебя! Всего тебе самого наилучшего! Спасибо тебе за твой позитив, за твои тренировки, за то, что ты всегда думаешь о нас и заряжаешь нас. Максим, тебя с днем рождения! Ты наш друг, тренер, мотиватор и вообще просто умничка. Я еще сделаю один заход. Поздравляю, Максим, тебя с днем рождения, нашего тренера, друга и отличного мотиватора. С днем рождения тебя, Макс. Здорово, Макс. Тебе привет большой, Стива. С днем рождения, дружище. Поздравляю. Поздравляем тебя с днем рождения. Раз небольшой, не будь вообще. Вот так. Лайков. Все же сегодня исполнится. Отличного тебе настроения лет на 300. Будет хорошее настроение, будет все четенько. Да, Украину засылай нам там. Малявый. Хорошее настроение. Ну, дружище, что, давай там веселись. Аккуратненько там. Давай, счастливо. Привет, Макс. Поздравляю тебя с днем рождения. Я тебе не придумала, что пожелать. Но я надеюсь, что это картинка рождественского рынка на моем заднем плане и мое присутствие в видео уже как подарок. Вот. С днем рождения. Привет, привет. Привет, Макс. Мы поздравляем тебя с днем рождения. Желаем всего-всего-всего-всего самого хорошего-хорошего. Пусть все твои мечты исполняются, сбываются, и все будет просто отлично. Максим, желаем тебе, чтобы у тебя все получалось, все, что ты запланируешь, все твои начинания, чтобы были просто с фантастическим результатом, чтобы у тебя все с твоей второй половинкой было просто прекрасно. Она у тебя просто замечательная, тебе очень повезло с девушкой. Я желаю вам от всей души самых теплых, самых нежных чувств, чтобы ваши чувства только росли с каждым годом, и чтобы вы пронесли свою любовь до самой старости, чтобы все у вас было просто вы клёвы, мы вас обожаем. Любите друг друга и будьте счастливы. Оставайся таким же хорошим, добрым тренером. Всего хорошего. С днем рождения! Желаю тебе много счастья! Здоровья, Максимка! Мы берем у тебя пример и встали в 4 утра, чтобы тебя поздравить. Сейчас пойдем закаляться, заниматься спортом, а потом, значит, покушаем салатик, ну и потом опять в кровать. С днем рождения тебе, дорогой! Оставайся всегда таким же добрым и красивым и молодым. Чтобы твои крема тебя спасали и дальше. Ну ты просто красава, ты мой кумир, потому что так выглядит, как ты, только может Максим сам. С днем рождения. Макс, привет. Привет тебе из холодной Украины, из города Ирпень. Я сейчас живу уже, сейчас не в Киеве. Вот, в общем, тебе привет. Солнечный, все равно солнечный привет в Германию. И поздравляю тебя с днем рождения. С днем рождения тебя поздравляю. Желаю тебе, точнее, мы даже вот не желаем, мы с Дашей желаем, ну Даши сейчас нет на мероприятиях. Я тебе желаю, Макс. Желаю тебе быть счастливым. Желаю тебе много путешествий. Желаю тебе сделать то, о чем ты мечтаешь, когда ты засыпаешь. Я желаю тебе осуществить все те цели, которые тебе важны и ну, к которым ты шел. Я знаю, что ты очень долго шел, вот, ты, возможно, сейчас еще идешь и так далее. Ты красавец, ты мужик. Вот, то, как вы, в общем, сделали такую семью, вот, это прям очень клево и очень классно.
Я очень рад за вас. Я тебя крепко обнимаю. Еще раз привет из Украины. Вот, с днем рождения тебя. И желаю тебе огромного счастья и здоровья. Мир. Максим, поздравляю тебя с днем рождения. За время нашего знакомства я поняла, что ты очень разносторонний человек. У тебя много интересов. Я желаю тебе дальнейшего развития во всех твоих начинаниях. Продолжай себя также мотивировать, ставить цели, достигая, и давай все обязательно будешь. Дорогой Макс, сегодня еще один самый лучший день твоей жизни. И наверняка он тебя научит тому, что у тебя есть близкие люди, верные друзья, те, которые пойдут с тобой до конца, те, которые будут смотреть с тобой в одну сторону, которые будут разделять твое мышление. В последнее время очень мало людей, которые учат меня чему-то новому в жизни. Учат не так, как учитель указкой и книгой, учат не так, как соперник в ринге ударом, а учат независимо своим примером. Учат независимо от стадных мышлений, независимо от стандартов. Ты именно такой. Спасибо тебе за это. Ты молодец. Я знаю, ты добьешься всего. В тебя верим мы, твои друзья. В тебя верит твоя любимая женщина. И поэтому я хочу пожелать тебе, чтобы ты достигал своих целей. Все, что ты ставил, чтобы у тебя сбывалось. Я желаю тебе ярких эмоций и интересных приключений. Светлого ума, душевной крепости. Ты достигнешь всего. С днем рождения, друг. Я тебя, Макс. Идем, пошло. Так, начну я, Макс. С днем рождения. Поздравляю тебя. Желаю счастья личной. Счастья личной жизни. Да. Нет, мы будем... Ты любящий, уверенный, ответственный, классный, сексуальный. Наблюдаем с тобой в Инстаграме. Желаем тебе чего? Я мужик, качаешься, там что ты делаешь, зелень всякую жрёшь. Любви вам с Любанькой. Да, вы создавайте отношения. Приезжайте в гости. Да, у нас елочка уже есть. Все, ждем гости. Мандаринки найдем. Happy birthday. Макс, с днем рождения тебе. Счастья, здоровья, успехов, исполнения всех желаний. Целей пусть все получается. Здоровья, радости. Достижений. Всего доброго. Привет, Максим. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе всего самого наилучшего, чтобы всегда в своей семье царил покой, достаток и благополучие. Но самое главное, желаю тебе искренней и крепкой любви, а также, чтобы все твои цели достигались, и успех всегда сопровождал тебя во всех твоих начинаниях. С днем рождения. Привет! С днем рождения тебя поздравляю, счастья, радости желаю. Желаю тебе всегда идти к своим намеченным целям, достигать больших-больших вершин, совершать безумные благородные поступки, и чтобы всегда с тобой была твоя любимая женщина рядом. Приветствую! Поздравляю тебя с твоим днем рождения. Желаю тебе крепкого здоровья, развития гармоничного во всех сферах жизни, строить дружеские, крепкие отношения в своей семье и с окружающим миром. Найти тот финансовый источник, который поможет тебе реализовать все свои планы и мечты, а также путешествовать по всему миру. С днем рождения! Максим, я хочу поздравить тебя с днем рождения. Ты замечательный человек. Самый прекрасный из всех, кого я знаю. Я верю, что у тебя всегда все получится. Я очень тебе верю, дорогой мой бадди. Я желаю тебе приключений, новых впечатлений, кучу возможностей, кучу радости и близких людей рядом. Тебя люблю, целую. С днем рождения! Что я тебя уже всю жизнь знаю. Я хочу, чтобы все у тебя было хорошо. Всем счастливо. Макс, привет. Хочу поздравить тебя с днем рождения. Сказать тебе, что ты уже большой мальчик. И как это ни странно, будет звучать.
я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья и удачи. Привет, Максим! Поздравляю тебя с днем рождения! Желаю тебе достижения поставленных целей, исполнения желаний, любви, душевного тепла, финансового благополучия и всего того, что делает тебя счастливым. Оставайся всегда в гармонии с собой и будь счастлив. Что пожелать тебе сегодня? Наверное, крепкого здоровья. Успеха чуть, везения малость, любви не чувствовать усталость. Побольше денег, чтоб водилось, авто всегда, чтоб заводилось. Здоровым будь, неуязвимым, веселым будь, всегда любимым. Всего-всего тебе, друг мой, и помни, мы всегда с тобой. Максим, с днем рождения тебя! Поздравляю тебя с днем рождения! Счастья, успехов, процветания во всем, что ты делаешь. Мы не так хорошо знакомы, но то малое, которое я знаю о тебе, говорит о тебе, как о человеке целеустремленном. Успехов тебе во всем, с наилучшими пожеланиями из Франции. Пока! Ура! Сегодня замечательный праздник. Максим, сегодня у тебя день рождения, и я от души поздравляю тебя с этим праздником. Желаю тебе красивую жизнь, а чтобы ею наслаждаться, крепкого здоровья и семейного счастья. А еще желаю тебе, чтобы тебя окружали понимающие, уважающие и добрые люди, такие же, как и ты. Успехов тебе, благополучия и всего самого-самого наилучшего. Загадай сегодня желание, и оно обязательно сбудется. С днем рождения! Здравствуй, Максим! Здравствуй! Поздравляем тебя с днем рождения! Желаем тебе здоровья, счастья, удачи! И всего-всего-всего наилучшего! И, наконец-то, мы, можно сказать, вот увидим ваш приезд в Молдову, познакомимся воочию, а не так, заочно. Желаем, естественно, мира, любви, здоровья, всего-всего наилучшего. Целуем, обнимаем вас. Любушку нашу не обижай. Из Молдавии. Все, всех благ, здоровечка. Поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе счастья, море любви, море много здоровья тебе. Всего-всего-всего самого наилучшего. Побольше хороших и верных друзей, хорошую подругу тебе, любовь твою, Любочку нашу. Счастья тебе, любви, всего-всего-всего хорошего. Целуем, любим, пока! Пришел ты в мир, и не напрасно. Ты совершенство, мне приятно. И лишь любовь, забота о других, твоя дорога. Что вдохновляет, оживляет и новой силой наполняет? Ты идеален, спору нет, тебе струится солнце свет, и любят все тебя таким с неотразимой улыбкой твоей. С днем рождения, родной! Твои глаза полны огня, и лучше в мире нет тебя. Да, ты достоин восхищения, любви и счастья без сомнения. Пусть все увидят, что ты чудо. Любить тебя всегда мы будем. С днем рождения, сынура дорогой! С днем рождения, Максимочка родной! С днем рождения! С днем рождения! Вот и все! Happy birthday to you. Я тебя люблю. Happy birthday to you. Happy birthday.